Солнце, бассейн, море через дорогу, а вокруг красотища. И мы с вами в настоящем болонийском жилом комплексе, где просто все на высшем уровне. Это VIP Lux Вау комплекс, где просто все роскошно. Бассейн есть, водопадики играют, аквагорки работают, хорошая большая детская площадка, зимний бассейн, фитнес, сауна, хамам. Также в комплексе есть такая вот лаунж-зона. Здесь же есть кинотеатр, подземная парковка, море буквально 30 метров. Нужно всего лишь перейти через дорогу, и там, кстати, свой собственный пляж для жителей этого комплекса.